Кушнір, керівник центру громадських зв'язків Кіровоградської льотної академії НАО, доцент кафедри безпеки польотів. Народилася 16 липня. В дитинстві хотіла стати генералом. Улюблена книга від мрії до мрії, автором якої є сама Ольга Кушнір. Захоплюється авіацією. Улюблене місце і подром княжий двір. Є домашній улюбленець – сибірський хаскі Басарий. Доброго ранку. Знаєте, пані Оля треба вам ставати генералом Я думаю, що з такою жінкою у нас би була справжня українська армія ніхто б її не розпродував ніхто б її не розкрадав пані оля сьогодні у нас на госуму майданчику ми будемо говорити про музей літаків, які нещодавно відкрив свої двері але перед тим як приступити до обговорення ми радимо подивитися, подивитися сюже Міжнародний день цивільної авіації у Кіровограді відкрили інтерактивний музей-літак, у якому можна здійснити віртуальний політ над рідним містом і відчути себе пасажиром повітряного судна. Щоб відкрити цей музей, помічник начальника Кіровоградської льотної академії Національного авіаційного університету Ольга Кушнір виграла грант від програми Активні громадяни Британської ради. Декілька місяців персонал і курсанти академії робили все, аби перетворити списаний літак Ан-24 у судно, яке зможе прийняти школярів. Долучалися до робіт також всі було цікаво і небайдуже до цієї справи. На саме відкриття завітали почесні гості, серед яких пілоти-випробовувачі, літаків Ан-225, мрія Олександр Галуненко та Ан-24, власне, у якому відкрився музей Юрій Курлій. Олександр Галуненко встановив на мрії 234 світових рекорди, з чим увійшов до книги рекордів Гіннеса. Колись, будучи маленьким хлопчиком, мріяв літати високо в небі. Його мрія здійснилася. І зараз він хоче, щоб мрії ставали реальністю і для сучасних дітлайн. Вот это шажочек небольшой для того, чтобы эти ребятки со школы, даже не сколько для курсанта, курсанты они уже определились, уже выбор сделали. А вот для тех, кто еще выбор не сделал, они сюда будут приходить и сядут и увидят вот самолет раз. Во-вторых, вот то, что будут показывать специально о самолетах, о том, как он летает, как он это и что видно с самолета, я думаю, это ну, даст толпу. Вачами музею стали почесні гості, які долучилися до його відкриття. Наступними за ними на борт піднялися самі школярі, отримали і квитки біля стенду реєстрації і солодощі під час самого віртуального польоту над просторами рідного міста. Найбільше пасажирів вразили обрис валів та історія літака, у якому довелося пролетіти над Кіровоградом. Бути пілотом і справді неймовірно, а особливо, коли бачиш великих людей і чуєш їхні неймовірні життєві історії. Юрій Курлій колись був пілотом Ан-24, Тепер побував Пасажиром. зізнається, что не жалко, еще выбрал профессию пилота. Єдине, что змінив бы, військову авиацию на цивильную. Я бы, если второй раз выбирал себе профессию, я бы выбрал только профессию гражданского летчика. Во-первых, ни с кем воевать не надо. 198 стран и никто ни с кем не воюет. во-вторых, Во <кхм> значит, вы увидите весь мир таким, какой он есть. Брите ранковою кавою и обязательно відвідайте музей летак у нашему месте. Знаєте, подивилася сюжет, вона така ностальгія, тому що я навчалася у рядній академії, і ну насправді я бачила цей літак, але він ще не функціонував як музей. Зараз він функціонує як літак-музей. І ми почули інформацію, що там студенти, школярі е, отримують квитки. Це е, яка вартість цих квитків? І хто може лише школярі та студенти можуть відвідувати цей музей-літак? Чи бажаючи будь-які? Ну, Білети та був Символический, ага. бесплатный. Это был сувенир на память о историческом первом посещении музея. Какой-то запас билетов у нас есть, мы их будем раздавать нашим гостям. Потом, может быть, опять кто-нибудь из спонсоров подарит нам упаковку с билетами. Пока мы планируем таким образом: во-первых, музеи. В полноценном режиме начнет работать только в теплое время года. Uh -huh. К сожалению, системы обогрева там нет uh -huh. и она не предусмотрена. Как только установится стабильно теплая погода, на борту самолета написан телефонный номер, э, звонят организованные группы школьников и записывают на какое-то время, встречают, проводят экскурсию, показывают, рассказывают, дают возможность почувствовать себя пассажирами и пилотами. Ну, а если как бы другие граждане, неорганизованная группа, отдельный Поле школьник ночью. захочет, да, он может позвонить, опять-таки по этому номеру, и ему скажут, когда будет ближайшая группа, в которой можно подстыковаться, прийти с группой и все-таки побыть и пассажиром, и виртуальным. Пилотом этого самолета. Вы затронули трохи по спонсоров. кто помогал вам с открытием? чем искала, да, чем, возможно, люди с великими у которых каких деньги? Вы знаете, дело не в размере кошелька, а дело в размере сердца, наверное, uh -huh. в данном случае. Помогали все, к кому мы обращались. Вот так это не одна людина. наверное. Нет, это получился uh -huh. как бы замечательный такой проект, который ну с самого начала был востребован, востребован обществом, востребован детьми и Идея, в общем-то, что внутрь салона должны заходить дети, витала в воздухе с самого того момента, когда самолет переехал из аэродрома на э, студенческий городок. У детей какая последовательность идей. Увидели самолет, ой, а можно подойти поближе, можно, ой, а можно покрутить, можно, ой, а можно потрогать, можно. А внутрь? Раньше было не можно, а зараз можно. А теперь а внутрь? А внутри было, ну, не привлекательно, поэтому, когда открывали все-таки внутрь, дети просят. Заходят и говорят, М -м -м", и чтобы не получалось вот это, У -у, нужны были все-таки деньги для того, чтобы курсанты со своей стороны сами вышли с инициативы, давайте мы его отдраем изнутри, чтобы красиво было. Отдраили, посмотрели, ну чисто это все равно не обязательно красиво. Такой косметичный ремонт был, так? Нет, сначала курсанты его просто выдраили до блеска, но оказалось, что старый, хоть и очень хорошо почищенный самолет, все равно не стал салон красивым. Нужны были деньги. Повезло, что э, программа Британского совета ⁇ Активные граждане uh ⁇ -huh. в Кировограде провела несколько тренингов. Э, идея такая, если у вас есть идея, uh -huh. которая может преобразить мир к лучшему, uh -huh. опишите ее в виде грантовой заявки, подайте нам, и, возможно, программа Британского совета ⁇ Активные граждане ⁇ даст вам денег на реализацию идеи. Грант написали, подали, выиграли. Деньги получили, пришли с этими деньгами в салон и поняли, опять-таки, что этих денег не хватит, чтобы огромный салон сделать uh -huh. красивым. А дальше, к кому мы не обращались за помощью, никто не сказал, да, Таня, это никому не нужно, ваш самолет. Uh -huh. Все, к кому мы обращались, wall, шли навстречу. Problem, авиакомпания «Урга», «Приватбанк», наши выпускники, опять-таки, наши сотрудники, наши курсанты. В общем-то, даже из Одессы у нас есть знакомый бизнесмен, который... Пилот любитель, у него есть свой самолет, на котором он к нам прилетал покатать наших курсантов, э, узнал, что такое дело, говорит, я хочу внести свою лепту, это же замечательное для дома. детей очень нужное дело, давайте делать всем ага. миром. И получилось, что всем миром. Программа Ранкова Кава пришла нам на помощь, когда мы уже поняли, что музей состоялся, его надо открывать, тут же вспомнили, что она а необходимо необходимое красивое видео полета над городом. Ранкова а Кава Зоя пришла Иера в гости. Нам этот сюжет. Сделали сюжет это тоже важный вклад. Как бы, если бы ранкова Кава нам не помогла сделать красивый полет над городом, ну, пришлось бы думать, как же добыть этот красивый полет. В общем-то, нам очень повезло. я хочу даже сделать такую заметку, что была очень плохая погода да, уже началась осень, глубокая осень, туманы, видимости никакой, а сюжета у нас нет. Договорились опять-таки с авиакомпанией «Мурга». «Мурга» дает самолет, дает возможность uh -huh. полета, а нет погоды. Но уже решили, давайте на завтра запланируем вдруг. На завтра видимость замечательная, ярко, солнечно. Девчата пришли, отлетали. Звонят мне, что мы приземлились. Говорю, ну, слава богу, сняли, сняли. Смотрю в окно, набежали тучи, погода пропала. То есть вот это окошко вот было момент, создано да. для нашей... Фартове у нас э, редакторы, это режиссеры. Ну, а я расценила это как показатель того, что мы сделали богоугодное дело, которое нужно детям, нужно обществу, нужно кировоградцам, гостям города. Ну, мы молодцы. Раньше на зиму летали, да, на да? Да, это был наш учебный самолет, когда... Да? Знаменитая на весь мир Кавелуга, uh -huh. Кировоградское высшее летное училище гражданской авиации, мощная авторитетное учебное заведение. Вот это был учебный самолет этого учебного заведения. Курсанты на, территории... на таком летали. На территории Летной Академии есть еще несколько лет таких, которые раньше были действующими. Планируете ли в будущем в них також сделать определенный тюнинг и превратить их на музей-летак? Ну, например, Ил-76 стоит. А Еще... Ну, еще стоят да. ну, хотелось бы стоят... сделать також. Хотелось бы. Ил-76 огромный. После того, как я... Э, Все-таки реализовал идею и сделали салон Ан-24 uh -huh. красивым. Представить, что сколько надо сил вложить в Л-76, но э, мечтать, ну, мечтать это здорово. Пока на этот самолет у нас масса идей для развития. Uh -huh. Вот смотрите, мы с помощью ранковой кавы получили красивый полет над Кировоградом. Uh -huh. На следующий день после открытия музея вчера пришли одесситы и говорят, а мы вам готовы подарить видео полет над Одессой. Красивенное видео. Ой, у ну, нас уже на Додесу, есть... я колись летал на акуле по не на Додесу, это просто не забудь. Да, у нас теперь есть полет над Одессой. Мы на этом не собираемся останавливаться. Идея, допустим, отснять районные центры Кировоградской области. Приезжают школьники из Светловодска, а мы им полет на Светловодском, полет Светловодск-Кировоград. Uh -huh. Здорово, здорово. Приехали из Гайворона, а мы им Гайворон, Бобринец, все, что сможем облетать и отснять, чтобы дети uh -huh. приехали и увидели свой дом с высоты птичьего полета. Но это, это ну, это пока в планах. Сегодня у нас есть полет над Кировоградом, и мы готовы уже А скажите, его пожалуйста, показывать. вы знаете, что есть подобные аналоги у других местах, или это только в Кировограде? Ну, идея эта, в принципе, очень простая, да. Если есть самолет в зоне uh -huh. доступности uh -huh. людей, ну, он должен открываться. Невозможно остановить ребенка, который что uh -huh. там внутри. Но ну, это было бы просто злодейством и кощунством, да, показать и не пустить внутрь. Поэтому, конечно, самолеты во всем мире, во всем мире очень популярны. Музеи авиации uh -huh. просто uh -huh. невероятные. Мы были в Норвегии, маленький город Будем, 50 тысяч населения. И огромный музей авиации, в который можно целый день ходить и все не пересмотреть. Что самое интересное в музее авиации в норвежском буде: масса таких моментов, где ребенок может подойти, покрутить, дернуть и какой-то результат получить, да? нажать. Угу. Детям это необходимо. Угу. Мы поставили в одной из учебных аудиторий такой стенд с тумблерами, угу. с кнопочками. И вот дети вежливо ходят, смотрят, смотрят. ВТБ, ну, на настоящем аэродроме, на нас, в настоящем ангаре, настоящие самолеты, трогать ничего нельзя. Тяжело, тяжело, тяжело. Дошли до вот этого стенда, и тут команда: а здесь можно трогать все. Вау! Полетели, щелкаем кнопки, и глаза сияющие. Ну и что, что? Это просто часть какой-то системы, которая стоит в аудитории. То есть в музее должны быть живые элементы, чтобы дети трогали, дергали, щелкали. Вот тогда они Уйдут, как бы полностью реализовалась программа. Да? Я попал внутрь. Uh -huh. Я да потрогал. Я... Что-то надо продолжать в этом салоне. Мы его назвали интерактивный. Пока это есть экран, который подарил нам Приватбанк телевизор, специально под этот проект. Услышали, uh -huh. что происходит. Говорят: ну, тогда с нас телевизор, если это такое замечательное дело, есть телевизор, есть возможность смотреть полет. Но будем продолжать дальше какие-то интерактивные моменты, чтобы дети могли трогать, получать результат, понимать, что происходит и влюбляться в самолеты, в авиацию. Дякуємо Это главная вам. задача. Бежим вам удачи. Сподіваємося, что у вас будет не один лет, так, Люди будут вас приезжать и видите, как у нас это чудово. У нас была пані Оля. Чудова пані Оля. даже тут. Видите, как человек любит свою профессию. Ну а далее реклама. Мы также любим свою профессию, но через рекламу с вами побачим.